сердце газа, всегда есть чего сказать, и похоже наплевать на мои ему глаза. Как ударит по плечу, отведу его к врачу. Подружить не знаю как, где стучит и где хочу. Если сможет примерить, ну тогда как буду жить? И услышу ли я приказ, измеряя все на глаз? Это, видимо, в раду, сердцем чую за версту. Иллюзорные мечты выводи из темноты.